семья гордится моим прадедом Зуб Иваном Павловичем. Он служил под Горным Орлом. Родина высоко оценила его мужество. Он был награжден орденом Отечественной войны второй степени, орденом Красной Звезды, орденом Славы третьей степени и медалями за боевые заслуги. Он погиб в Германии 8 марта 1945 года. Я сожалею, что сейчас его нету с нами.